Мы уже не первый раз защищаем работников этого ресторана. Собственно говоря, больше 20 человек мы уже защитили работников этого ресторана. Их постоянно кидают на зарплаты. Только мы приходим, их защищаем, им выплачивают зарплату. Набирают новых работников и опять обманывают. Сегодня мы пришли сделать здесь акцию опять же против обмана работников. Ну, как видим, ресторан закрыт. Давай, посмотрим, посмотри. что Вот. И поэтому теперь с сегодняшнего дня. И теперь с сегодняшнего дня, чтобы этого больше не происходило, мы будем информировать людей о том, что здесь происходит. То есть мы будем наклеивать наклеечки. Давай, наклеечки. Собственно, то есть э, люди должны понимать, что здесь э, происходит нарушение трудовых прав, пользуясь ситуацией в стране, работодатели не платят зарплату работникам. Думают, что милиция не работает, прокуратура. До революции прокуратуре платили, милиции платили, а теперь вообще их никто не волнует. То есть ресторан Чечевица и сетеказетная карта на сегодняшний день плюет на права работников. Введение инсолидарности против этого.